Обсудить сложившуюся в системе образования ситуацию и найти пути решения существующих проблем. С такой целью встретились со специалистами члены комиссии Общественной палаты по развитию государственного языка, образования, науки и культуры. На встречу также были приглашены члены Общенационального родительского комитета. Сегодня мы собрались для обсуждения очень важного вопроса. И этот вопрос не только сегодняшнего дня, но и нашего будущего. Потому что никто не может на сегодня предположить, какие могут наступить последствия для нашего поколения. То поколение, которое придет во власть, то поколение, которое будет обеспечивать нашу государственность и наше будущее. Ну, поводом обсуждения, как было сказано в сегодняшнем нашем заседании, является обращение, то есть открытое письмо родителей Гагарского района, которое было составлено 1 декабря этого года, а также учреждение уже 9 декабря, достаточно тоже быстро, Общенационального родительского комитета. Мы все должны как-то с вот этой новой болезнью уже сосуществовать. Из-за угрозы распространения коронавируса и роста числа заболеваемости во всех школах республики продлены карантинные меры. Все это время учебный процесс проходил в онлайн-формате. Члены Общенационального родительского комитета считают, что дистанционное образование не работает, и поэтому необходимо открыть школы и приступить к традиционному методу обучения. Выходя элементарно на улицу, говоря таким простым языком, когда наше взрослое поколение не соблюдает никаких мер, то есть я думаю, что мы все понимаем, что данные предпринятые меры, они неэффективны, они просто не работают. Рынок, рестораны, кафе, все учреждения абсолютно без исключения работают. Мы не можем, если сами взрослые не берем на себя такую ответственность, почему же мы должны лишать того права образования наших детей, если мы сами этого, то есть мы с себя должны начать, я так считаю. Если мы немного предпримем взрослые шаги, если мы придем к тому, что все-таки от нас зависит будущее наших детей, могут ли они пойти в школу или нет, с вашей помощью, с помощью нашего уважаемого министра просвещения, да, то я думаю, что мы сможем этот вопрос решить. Просто у меня ребенок 1 класс. Будем идти так, как сейчас идем, будем вынуждены опять остаться еще раз в 1 классе. Я как родитель не хочу, чтобы 3-й год подряд мой ребенок получал то, что она должна была получить 2 года назад. По мнению председателя Общенационального родительского комитета Мадины Гумба, необходимо разграничить ответственность между руководителями школ, родителями и соответствующими службами. Речь идет о соблюдении предписанных санитарных норм. Выход к школе должен быть у нас сегодня как-то предусмотрен, потому что мы провели ревизию по школам всей страны, по родительским каналам, да, так скажем. И ситуация плачевная в том плане, что не всем на сегодняшний день дана возможность получать знания. Есть и технические проблемы, и финансовые проблемы, и человеческий фактор, и мы, родители, не всегда, видимо, где-то правы. Но сегодня вот у нас часто употребляют слово «дифференцировать». Вот у нас дифференцированность в получении знаний на сегодняшний день среди деток. И это очень плачевно. Есть даже школы, где совершенно с 15 октября не ведется никакой связи между учителем и учеником. Поэтому вот этот разносторонний треугольник, родитель, ученик, педагог, нужно в связке поработать и найти пути выхода к школе. Если после Нового года в стране не ухудшится эпидситуация, то, по мнению главного санитарного врача Людмилы Скорик, учебный процесс можно возобновить. Однако необходимо в каждой школе разработать индивидуальный подход к расписанию занятий и форме обучения. В классе должны быть созданы те условия, которые я и говорила, там должны быть не более 18-20 детей. Во всех классах, которые занимаются, не только в 1 классах, а и во 2, в 3 и в 4. Взрослые дети, которые уже обучались, скажем так, для них
удаленное обучение вполне доступное. Я понимаю, что оно недоступно для детей маленького возраста. Они еще не понимают, что такое школа, что такое педагог и так далее. Министр просвещения и языковой политики Инал Габлия также считает, что соблюдение всех предписаний – единственный выход из сложившейся ситуации. Никаких свадебных торжеств в этот период, никаких гуляний новогодних. Это мы должны отменить 100%. Ни в школах, ни где-либо еще, ни в коллективах. Это мы все отменить должны обязательно. И второе, конечно, дай бог, у нас ситуация стабилизируется, скажем, будет там 20-30 человек заболевших, да, в день. Это уже намного меньше, чем вчера, было 150, уже выше сказали. Тогда мы пойдем, конечно же, откроем школы с соблюдением также мер, будем делить школы на части, да, на подгруппы. Есть такое мнение, вот, например, была идея выделить подгруппы понедельно, скажем, одна подгруппа в большом классе ходит одну неделю, следующая подгруппа вторую неделю. Например, такой выход. Сельские школы поддержала тоже Людмила Вильбертовна, можно открыть малочисленные школы, пусть пойдут с соблюдением всех также мер. Это не значит, что нас мало или мы не заболеем. В Кадорском ущелье уже нашли заболевшую, как вы знаете, даже туда добралось это заболевание, то есть мы переносим друг от друга. И дети переносят, и взрослые, а страдают самые старшие. Поэтому нужно просто осознанно подойти к этому вопросу, проявить вот эту законопослушность уже как сколько можно, наблюдать, нарушать все, что, да, у нас есть. Хотя бы вот это, то, что касается здоровья, мы же можем, мы способны это сделать. Надо сделать. И все, вот здесь мы сидящие, в первую очередь, и все остальные, ваши семьи, моя семья и все остальные, мы должны это соблюдать, больше выхода нет. В завершении встречи Людмила Скорик отметила, что заболеваемость коронавирусом может возрасти после новогодних каникул, так как многие люди будут отмечать праздники в больших компаниях. Главный санитарный врач в очередной раз призвала всех встретить Новый год в кругу семьи и соблюдать меры безопасности. Жазина Ханагу, Алексей Баструков, Абхазское телевидение.